Я тебе позвоню, я тебе во всем скажу. Сейчас я увижу просто на вокзале на Самары. Сама здесь будешь? Электричество. Сызрань на самый большой узел логистический, на самом деле. Железнодорожный хаб. ВЛ стоит, шикарно. Люблю эти места. От вокзала, где локомотивы стоят, депо. Вон туда ветка одна уходит. Направо. В Сызрань я ездил еще, когда в Рачейский Бор ездил. В поход ходил. А сейчас я ходил в Муранский Бор. То есть я приехал вообще из Самары в Тольятти на вокзал. Оттуда прошел через весь Автозаводский район, потом через весь берег Тольятти. Потом переправился до Березовки. С Березовки прошел до Волжского утеса. И оттуда по трассе дошел пешком до Муранского Бора. Оттуда доехал на автобусе до вокзала Сызрань, и отсюда еду в Самару. То есть приезжал я в Тольятти, а уезжаю из Сызрани. 4 дня я ходил. Везде серии у меня будут эти видео отдельные по каждому эпизоду моей прогулки 4-дневной. Устал очень, конечно. Блин, перегаром от кого-то воняет тут. Тут все изъезжено путями железнодорожными. Вот еще. У меня есть еще один канал Олег Гео. Там я не атмосферное видео, я там не болтаю. И там я снимал Сызрань 1, Самара с другой стороны. Вид был. То есть не на эту сторону, а на другую. Сейчас на правую сторону съемка, а был на левую сторону. Так что видео можно считать прямо это совершенно разными. Потому что отличается очень сильно.
кстати, на втором канале Оли Гео есть и видео про Рачейский Бор, туда ходил. От 2-летней давности видео, что про поездку из Сызрани один в Самару, что про Рачейский Бор. Короче, буду интересные моменты показывать, все снимать не буду, потому что он 2,5 часа идет. Поездка. Буду интересные места снимать. Автодорога идет, мост. Эстакада, точнее. Давай, фокусируйся. Что трясет, не обращайте внимания. Сейчас модно. Крафт по-домашнему. Ну и так качество, в принципе, это получше, когда без стабилизации. На самом деле она не принципиальна. Это для экстрим видео принципиально. Там на велосипеде едешь, когда там супер трясучка. Здесь она как бы это не принципиально. Или на лошади, когда скачешь, принципиально. А вот и Волга. Вот еще блогер один объявился. Сплошные блогеры. Вот меня ассоциирует это место, когда я ездил на юга. На юг, когда едешь, всегда это место проезжаешь, ну и возвращаешься также, соответственно. В Москву ездил первый раз 8 лет здесь. В 96-м году. Блин, тут все облазило везде. Ну, не тут, может, конечно, но вот район Тольятти, вот это все, Шигонский район, Рачейский Бор, Муранский. Так еще везде. Широкие места. Здесь она встает обычная электричка. Когда я ехал в Сызрань, мне нужно было в Рачейский Бор как раз. Она встряла на полчаса, наверное, минимум. Я чуть на автобус не опоздал, прям добежал, можно сказать. Прям в отходящий. Сейчас встает она. А еще ездил в Сочи как-то. В детский санаторий еще в 15 лет. В юность. Там рядом с рейсом САС Лазурный он находился. Ну, сейчас, наверное, находится. Ездил я зимой. Целый январь там был. И вот что просто вспомнилось это место. Здесь такие сугробы были. Здесь же выезжали в январе. Снежище завалено было все. Туда приезжаешь летом. От Сызрани только отъехали, минут 8 проехали, а он на Октябрьской пристани на станции стоял минут 30 где-то. И тут от Сызрани отъезжать. А когда, как я говорил, в Сызрань приезжать, ну перед мостом там стоит тоже где-то. А вот эта Октябрь-Сызрань тоже она где-то это. Она перед мостом, только с другой стороны. Вот набережная. Станция Локомотивная. Прикольно. Неожиданно, я бы сказал. Мы ждали, короче, 2 грузовых пропускали и 1 пассажирский.
объективы стоят. 2Т25КМ. Запрещена съемка? Представьтесь, пожалуйста. Представьтесь. Да. Чем это отвратительно? Я снимаю про любителей железных дорог. Для туризма снимаю. Я для этого снимаю. Для любителей железных дорог я снимаю. Вот позвоните. Да я женщина, я им объясняю. Запрещают съемку. А снимать можно на самом деле. Первый раз обращаются. Обычно да можно снимать. Первый раз такой подход, говорят. Не знают проводницы, потому что законов. Первый раз реально, сколько езжу в электричке. Снимать нельзя. Хочу и буду, это можно, это разрешено. Получается, снимаешь для любителей железных дорог, снимаешь РЖД, ничего мне не платит за это, а я как бы, в той или иной степени пропагандирую поездки. Министерство туризма мне тоже ничего не платит, я показываю красоту страны. На халяву, езжу, но если не езжу на халяву, я снимаю. Мне ничего за это не платят. Езжу я за свои деньги. Мне даже ничего не оплачивают абсолютно. И еще нельзя. Случай, конечно, первый раз у меня такое. Раньше даже на это больше намного снимал. Ничего. Даже в метро снимал. Ничего в этом страшного нету. Мост через Волгу. В общественных местах, в общедоступных местах все можно снимать, абсолютно. Мосты, все. Это даже делают сами машинисты, дофига каналов. Канал даже согласован с РЖД, РЖД снимает это. Все, что в общем пользовании, все можно снимать. Единственное, не снимаю военную технику, по понятным причинам. Передвижение, все такое, военные объекты всякие. Там пункты пропуска, допустим, на вокзале. Вот это не снимаю. А остальное все можно абсолютно снимать. Что в общем доступе, все можно. Причем этих видео тут дохренище всего вот это вот. Где-то засвечено.
Так что все мосты, железную дорогу, все, что в общественном виде, все может снимать. 100%. А сколько видео, как поезда ездят, я тоже снимал. Стоишь на насыпи и снимаешь поезда, как ходят. Машинист сигналит, там машешь. Такие сколько видео. У меня вот такие видео есть на канале Оля Гео. Я там машинистов машу машинистам, они мне сигналят, поезда снимаю. И у меня такие видео есть, и других блогеров дофигища просто. Ну, а сами РЖД, они это публичная организация, они все это сами снимают и пропагандируют это. Нельзя снимать поезда. Сколько ездил на электричках, первый раз такое, реально. Снимал в этом же составе, в этом же пути. Тут прям три проводника рядом сидел. Я прям про них снимал вообще все. И ничего абсолютно. Адекватные были, знали закон. А это какой-то, я не знаю, просто вообще не разбираются ни в чем. Ни разу не запрещаю. Обалдеть просто. И это шокировало. Бывает, какая-то тетка в метро ко мне подошла и типа что ты снимаешь. И пожаловалась в полицию. Ну, полицейские адекватные оказались, я им все объяснил, что это можно снимать. Просто так снимаю, ну все отлично. Ну это тоже такая штука такого возраста. Ну, сами делайте выводы, ребята. А то пропагандируешь туризм, РЖД, путешествия. Все за бесплатно. Платишь билет, покупаешь, а тебя еще тыкают тут. Ты что тут снимаешь? Это Новокуйбышевск. Мало чего видно. Окна видно, панели домов. Такой мрачный город с такой мрачной красотой панельной. В основном панельные дома тут. Полгорода занимает НПЗ. Для второго канала Оля Гео тут много чего обошел. Без разговоров, без всяких лишних. У него выход, как считается, Лепеги станция. Не Новокуйбышевск, а Лепеги. Здесь идешь прям в город, в середине города, по сути, получаешься. Что интересно, проводники не подходили ни к разносчикам еды, не орали тут матом. А мне она просто сказала, нельзя типа деревья снимать и вагоны. Ну, я, по крайней мере, это делал. Она мне сказала, нельзя ничего снимать с РЖД, что связано. Вот, ладно, если я лазил где-нибудь в люках под вокзалом, а просто нельзя там снимал вагоны и деревья. Нельзя все снимать, что с РЖД связано. Идиотизм, конечно, полный. Некомпетентность работник. Ну ладно, не идиотизм, не будем вам там плохого говорить, ладно, я так скажу. Не идиотизм, а некомпетентность работник. К разносчикам жратвы и к шумящим, матерящимся людям никто не подходил, а меня нашли виновного за все. Короче, снимал вагоны и деревья. Новокуйбышевск. В основном тут работает на нефтехимических всевозможных предприятиях. Ну, можно, в принципе, легко обойти за один раз. И тоже за один раз, там, за полдня, наверное, весь буквально исходить. Сказал уже, в основном панельки 9-этажные здесь. Пробок нету. Есть запахи неприятные. Ну ничего, так город такая красивая мрачность у него.
Из-за этого 30-минутного стояния на Октябрьской пристани станции опоздали на 30 минут. Электричка. Будет с опозданием. То есть, когда едешь вот это вот Новокуйбышевск, 116 это соцгород станция. Здесь вечен такой-то запахан химический. Ну, не вечен, но довольно часто. Сейчас это будет 116 километр. Тоже для второго канала своего Легео тут ходил, без слов. Гулял, снимал. Тоже панельные дома в основном все. Тоже такая мрачная красота. Жилье здесь недорогое. Что в Насторге, что в Новокуйбышевске. Цена, по-моему, одинаковая. Ну что я нарушаю, да? Снимаю деревья и вагоны обычные, гражданские. Что я могу нарушать? Вот вагоны снимал и деревья гражданские. Офигеть просто. Такая некомпетентность сотрудника. А тетка, которая там и поддакивала, она там со смартфоном не особо в ладах. Ну так контингент тут сами делайте вывод какой. Запрещает съемки. Живут в каких-то, не знаю, в 50-х годах прошлого века. Но я запрещено никогда не снимаю, даже где сомневаюсь. Все с общих доступных мест снимаю. В контексте общей поездки, допустим. Что и все видят, и дофига видео этого есть. Не отдельно куда-то пролазить, там мосты снимаю, я просто еду на поезде, общедоступные места. Все это видят, это всем видно, ничего тайного секретного нет. Везде всю дорогу я снимаю, не только мосты. Те же, допустим, деревья, вагоны. 10 раз уже повторю. Просто взбесила ситуация. Давно такого не было. Таких вот людей. Вот 116. Панельные дома. Свет горит в окнах, а я уже на полчаса опоздал домой из-за этого. И тоже просто совет дам остальным: не снимайте ничего на военную тему, и если есть сомнения, лучше не снимать. Снимайте все, что можно, этого хватает. Ну, есть у этого дома интересные углы. У этого вот. Что был? Или у этого уже не вижу. Короче, там какие-то колодцы образовываются в панельном доме. ВЛ стоял. Вот здесь вот такой закругленный, заваленный. Места тут, конечно, мрачновато. Панельный, серый, такой советский. Такие районы, что это Новокуйбышевск советский, что Стошка советская. Вот тоже. И здесь они слушают Стошка, наверное, я думаю, вся Стошка слушает. Ну, наверное, короче, Стошка, Новокуйбышевск слушает железную дорогу.
постоянно. А здесь часто поезда ходят. Здесь основная ветка такая, грузовые ходят. То есть постоянно шумно. Вот участок сектор 116. Вот там справа дома недавно застроили, что сейчас были. По съемке так скажу, что общественного места, общественный транспорт, все можно снимать. Нельзя снимать пропускные, вот школа здесь находится. Пропускные пункты нельзя снимать. Ну и места никуда общего доступа нет. А где общий доступ есть, общественный транспорт, все можно снимать абсолютно. Лазить вот не надо где-то там какие-то объекты снимать. А вот едешь на транспорте, все можно снимать. Общественное место, общественный транспорт. Это просто кто захочет снимать или будет снимать, к нему будут обращаться с этим некомпетентные сотрудники или какие-нибудь еще там бабульки сможет грамотно ответить. Все, следующая Самара, мой выход. Сейчас вот телефон приложил, и тоже для съемки хороший ракурс. Со стороны не очень видно будет, а вот если приложить, что свет горит в вагоне, а снаружи темно. И если приложить вплотную, то очень хорошо это. То есть, ну как хорошо, относительно хорошо, более-менее видно, что снаружи происходит. Вот эстакаду тут сделали тоже не так давно. Кстати, еще по поводу съемки могу сказать, в принципе, куда есть доступ, там, общественный, ты можешь снимать. Например, вокзалы есть доступ, но не во всех разрешают снимать. Там тоже такая, как бы, именно в вокзалах спорная ситуация. Как сказал, пропускные пункты нельзя снимать до осмотра. Ну и там, конечно, видите, там полицейские участки, я думаю, внутри тоже. Ну, короче, это я не знаю, можно снимать, нет, там внутри. Но общественный транспорт, что-то едешь вокруг, снимаешь, это можно, на улице можно, в каких-нибудь там, я не знаю, еще общественных местах тоже можно. Я просто тоже изучал эту тему, прежде чем снимать, чтобы ничего ненароком не нарушить нечаянно. И грамотно ответить можно было. Просто мало ли захотите поснимать, просто чисто для себя. Не обязательно там, для чего-то, чтобы кому-то показать там. Даже для себя могут докопаться. А сейчас будет мост через реку Самара. А ее в простонародье в Самаре называют Самарка. Ну, видимо, чтобы не путать с городом Самара. Потому что раньше Куйбышево был город, а река была Самаркой. Ну, Самара была, она всегда была. Ну, и называли Самаркой. Ну, чтобы не путать город Самара, реку Самара. Вот мост сейчас через нее. Будет. Тут бухточки всякие есть, катера хранения, катеров хранения. Классно, что я телефон приложил, додумался, чтобы ничего видно не было. Там вот в Волгаре направо, если мост не переезжать, грубо говоря, в той стороне находится.
Та же Стошка, как я уже показал. Здесь хотели, кстати, вот правее строить, где берег, в микрорайон раньше в советское время, но из-за не очень благоприятной экологической ситуации, развала Советского Союза и всяких этих там болотистых мест, которые заливало, его не стали делать. Как за Самарская Слобода его хотели назвать. Большой прям. Прям через реку Самара, напротив Самара. Вон там он должен был быть. Это вот Самара уже. Ну вот там, по-моему, видите, самое яркое, это, по-моему, суд 6-й конституционной общей юрисдикции. Дальше вот жилые дома. Вот, левее, если вам видно. Вон, да, там не фокусируется здесь особо. А, ну да, вот он. Самый яркий это суд. И дома вон справа и слева жилые. Здесь тоже еле тащится. Вот должен был приехать в 20:30, а сейчас уже 21:07, он еще не приехал. То есть это опоздание на сколько получается? На 40 минут минимум. О, вот здесь вот эта дорога в Запанской проходит. Вот здесь вот. Мы сейчас проезжали. Поселок Шмидт, так называемый. Справа, если с другой стороны смотреть от меня, там центр города, по другую сторону электричка. А там, да, центр исторический, он, центр города считается исторический. Ну не вот это вот, а с другой стороны. А здесь вот гаражи всякие. Здесь, кстати, какой-то маньяк раньше в советское время орудовал. Его или поймали здесь, или он орудовал. Не, по-моему, орудовал. Вот в районе этих гаражей где-то. В позднее время просто с транспортом похуже становится. Чем позднее, тем хуже. А электричка опаздывает. А вот если бы пересадка какая-то была, как тогда я ехал с пересадкой в Рачейский Бор на автобус, еле успел. И 4 дня походу у меня закончились мои. Как уже сказал, я шел от вокзала Тольятти через побережье Тольятти, потом в Березовку переправился на теплоходе, там до Волжского утеса, там пешком по трассе и по Муранскому морю, и уже на автобусе, потом на электричку еду. 4 дня.
прогулок. Это не как дома сидеть. Дома быстро время проходит, а здесь долго. Здесь как будто, я не знаю, не 4 дня прошло, а минимум в 2 раза больше, в 3. Так, ну ладно, мне, наверное, выходить уже пора. Так что давайте, до новых видео, ребят.